Капсулы Цистус инканус на основе растения ладанник. Ладанник – это антибиотик растительного происхождения, очень эффективно борется с вирусами, обволакивает их и не дает проникнуть в ваш организм. Кроме того, в состав капсул входят цинк и витамин С. Как мы знаем, это очень мощные составляющие для того, чтобы не разболеться. Самое главное – начинать давать их при первых признаках простуды. И тогда эффект будет еще быстрее. Буквально за пару дней вы приведете свой организм в нормальное состояние. И вам не нужно будет покупать жаропонижающие, капли в нос, кашля, микстуры. Также обойдетесь без антибиотиков, после которых нужно восстанавливать ваш кишечник, да, то есть это без пробиотиков в том числе. Очень эффективно он работает против герпеса. Девочки, кого замучил этот коварный герпес, я такое тоже проходила, куда-нибудь соберешься, и обязательно на губе вылезет какая-нибудь блямба или в другом месте каком-нибудь. Пропиваете вот эту баночку, здесь 60 капсул, по 2 штучки в день, и забудете, что такое герпес. При подростковых прыщах, при каких-то вот, кто любит сладкое, да, у кого кишечник не в порядке, Цистус инканус наводит порядок и избавляетесь от вот этих неровностей на коже. Рекомендую сейчас вот в такой переходный период пропивать для профилактики. Баночки хватает на месяц приема и будете чувствовать себя великолепно.